Друзья, одна из самых больших болей, когда дом готов, вы засыпаете в нем, и вдруг что-то шумит. Постоянно шумно в доме, плохая акустика. С чем это может быть связано? Первое. Если у вас, допустим, каркасный дом, то первое время дерево гуляет, оно может поскрипывать и может издавать специфический звук. Это временно. Вторая проблема, более серьезная, это нарушенные условия монтажа, плохо сделаны крепежи кровли, использовался плохой материал, неровно уложили утеплитель, плохо уложили там гидроизоляцию, пароизоляцию и так далее. Вариантов уйма. И третий вариант – это малое количество мягких поверхностей, которые бы аккумулировали и останавливали бы этот звук, допустим, дождя. А когда РСС дает дома, вы наслаждаетесь тишиной и уютом, и никакого шума.